Ребята, вот такой вот у нас герой сегодня. Ford Focus 2, рестайлинг, автомат 1.6. Но суть не в этом, суть в рейке по нашей, в рулевой, которая стучит. Думал, что стучат стойки стабилизатора. Одну стойку открутил, правую посмотрел, не оно. Ромчик, а ну пожалуйста, сделай нам вещи. Сейчас, короче, да, друг мой тут будет вращать короткими движениями. Вот она, наша реечка. Вот сейчас будем внимательно слушать. Стук должен быть вот здесь. Давай. Я думаю, слышно его. Довольно-таки достойно. Вот сейчас будем пытаться подтянуть, не снимая рейки. Все, хорош, Ромчик. Это будет сделать дико сложно. Потому что, дорогие наши, блядь, конструкторы Ford вообще, короче, не парятся по поводу удобства техобслуживания автомобиля, короче. Вот как-то так он стоит. Короче, эта хрень вон там. Ну, я отсюда не видно, потом покажу. В общем, что, будем пытаться какими-то чудесными движениями это все сделать. Короче, она, скорее всего, просто уже тупо затянута до того момента, когда уже больше тянуть некуда, я так думаю. Скорее всего, так. Она он уже округлая вся, блядь. Я кто-то уже пытался тянуть неоднократно, блядь. Всем привет, ребята. Ну, короче, что, по поводу Форда у нас не получилось пока подтянуть рейку. Я там видосик вставлю. Все слизано, рейка утянута. Сделали мы даже спецключ. Вот такой вот из головочки, чтобы туда подлезть. Ушатали головку. Форцовскую новую. Ну, ничего у нас не вышло, так как там внутри вот это все круглое. Чё будем делать? Сегодня будем снимать подрамник и снимать полностью рейку. Покажу, что получилось. Все, поехали. Так, ну что, ребятки, продолжаем мы нашу операцию. Короче, вот, демонтировали мы нашу реечку. Вот они, наши трубочки стекают. Как бы все, в принципе, ничего. Подрамник у нас сейчас висит на стойках, никуда он не девается. Единственное, вот это вот с этими болтами. Пиздец, пришлось как поебаться, минус 3 головки. Ну, ничего страшного. Так, ладно, нельзя матюкаться. Это плохо. Ну, тершинником быть. Ну, без так по-другому не скажешь. Так, вот она, наша реечка. Те, кто тут хотели ее подтянуть, ну, это просто что-то с чем-то. Просто они, я не знаю, как они это делали. Просто, ну, я, да, в шоке. Сейчас будем вот выкручивать, смотреть. Так, по поводу люфта. Так, в целом все хорошо. Эти все целые. Немножко устал вот этот рычаг. Ну, как бы, тоже люфта нет, ну, просто он так полегче чуть шевелится, чем тот. Остальное сейчас будем смотреть. Так, ребята, в общем, что, извлекли мы нашу заглушечку. Она уже не родная, она уже была выточена железная. Пружинка, не знаю, пружинка мне не нравится. Не нравится, какая-то она коротковатая, вот. Второпластовая наша втулочка. Ну, как бы следы есть выработки. Сейчас я еще протереть, помыть. Вот, как бы так вот, да. То есть, ну, ее явно не поджимало, потому что вот, если так, стука нет. Стучала она, получается, потому что не дожимала. С одной рукой неудобно. Вот. То есть я сейчас чуть-чуть приподнимаю, получается, этот шток, и начинается стук у нас. Вот так вот. Так, вот еще момент. Мы тут вскрыли, как бы смазка старая, но следов выработки на самой шлицевой, как бы, ну, я не нахожу. Так что 95%, что это у нас просто износ. Так, вот у нас еще один момент обнаружился. Так, сейчас она вот сфокусируется. Видишь, какая штука? Она как бы круглая, но она не круглая.
То есть грани здесь есть, они внутри. И грани здесь на 19, а не на 17, как в стандартной гайке. Просто я сейчас думал, что она вот такая вот, как бы круглая, и все, ничего с ней не сделаешь. Потому что там снизу было не подлезть, и никак ее не замерить, не увидеть там. Так, что, короче, вымыли мы здесь максимально, как смогли. Максимально также вымыли шток от старенькой смазки. Все это выдули компрессором. Сейчас будем закладывать сюда новую смазку и собирать все обратно. Так, используем мы для набивки вот такую вот синюю смазочку. Так, обильненько туда все наквацовали. Здесь пока что у нас закрыто, чтобы пыль не попадала, грязь. Сейчас мы это все оденем, соберем. И перевернем, будем набивать оттуда еще, чтобы под второпластовую втулочку тоже там надо будет поднабить немножко. Теперь вот все, ребята, посадочное наше место выглядит вот так, как бы все хорошо. Сейчас сюда мы поставим железненький хомутик, так как на пластиковые гофры запрещается ставить пластиковые стяжки, они не работают. Здесь только хомуты, только железо. Так что все, ждем запчасти. Ребята, снова всем привет. Пришли у нас сегодня запчасти такие вот, маслечко. Ну вот это вот все наше остальное. Заглушечка. Пружину мы перемерили. Пружина должна быть 21 миллиметр. Все у нас сходится. Вот такая вот заглушечка. И вот такая вот текстолита, наверное, сделана. Прижимная планка, или как ее правильно, полумесяц, не знаю, как она называется. Вот здесь стоял вот такой вот железный. Видно следы выработки, почему мы его разобрали. Ну так, в принципе. Сейчас будем вставлять и смотреть, что из этого получится. Но здесь, да, как бы в этом железном явно видно, что уже как бы выработка хорошая. Вот, так что сейчас будем пробовать. Что получилось, покажу потом. Точку поставили сюда железный хомутик. Так, закернили вот эти места, чтобы пробочка не откручивалась, отрегулировали ее. Ну, как бы руль крутится. Крутится, но с определенным усилием. Звуков, чтобы это не стучало, звуков никаких не издает. Отрегулировали где-то так по среднячку, чтобы было тугенько, но крутилось. Как бы, потому что сделать слишком мягко, быстро начнет греметь. Сделать слишком жестко, разрушится наша текстолитовая проставка очень быстро. Ну, где-то так решили среднячком. Все готово, будем собирать. Так, ребята, нихуя у меня, короче, с этим наконечником не растет. Ну, чтобы вы понимали, о чем речь. То есть затянуть я его, в принципе, не смогу нормально, как должно быть затянуто. Хуй его знает. Можно, конечно, попробовать поставить какую-нибудь высокую гайку, блядь. Не знаю, хуй его. Короче, наконечник, если честно, такой говно, блядь, мягко говоря, блядь. Нет, тут не видно, да? Надпись, что там набито на нем. Ну, говно говном. Я тот старый, с той стороны затягивал, то же самое. То есть я его тяну, он тянется, я его тяну, он тянется. Такого быть не должно. Стойки стабилизатора лучшего качества, чем, сука, рулевой наконечник. Стойки стабилизатора раз и затянулись, как бы, как оно должно быть. А это говно, я не знаю, с консервных банок, наверное, делают. Что за фирма? Сейчас вот буду искать фирму и, наверное, не знаю, что скажет хозяин, блядь, менять или что делать, что с ними делать. Ну что, ребята, вернемся к нашим, баранам. В общем, что, решение было эти псевдонаконечники, неизвестной нам какой-то фирмы. Джуки, Чиджуни, блядь. Короче, шляпа, блядь. Вот так вот они выглядят. После моментов затяжки, блядь. Я не знаю, этот момент затяжки был, ну, я даже не знаю, вообще не напрягая руку, да. Вот, ну видно, что это говно, даже вот судя по гайке, просто по самой. Ну что это за гайка для наконечника? Взяли мы такие CTR-ки, ну, как бы тут
чувствуется, что металл пожестче. Гайка такая подобротнее немножко, с шайбочкой, с опоркой. Ну, как бы в магазине сказали, что это не псевдо, ну, не хорошие, ну и не плохие. Короче, средненькие наконечники. Вот, по наконечникам, в принципе, я думаю, сейчас все будет нормально. Теперь поставили мы реечку. Поставили мы нашу реечку. Ой, отсюда, наверное, будет плохо видно. Не знаю, попробую включить свет вам и показать. Вот. Рулевое колесо. Рулевое колесо. Ключи. Так, ребята, по колесу нашему рулевому. Вот здесь имеется такой, но он не люфт, как бы стука ничего нету, все хорошо. Но вот здесь как бы он, ну, относительно как бы туго, надо рукой как бы прикладывать усилия, чтобы он вращался. А вот в этом месте он, ну, то он должен вообще вращаться по кругу. Вот так, то есть как бы двумя пальчиками, вот здесь вот все мягенько, хорошо. А вот здесь уже двумя пальчиками не канает, надо уже руку на него ложить. Как бы, ну, это с выключенным двигателем, конечно. И у нас еще плюс новая втулочка, она оботрется, конечно, это уйдет все. Но если я отрегулирую его вот как здесь, чтобы он легко вращался как здесь, то так вот здесь он будет легко вращаться в этом. А вот здесь вот будет, короче, тогда у нас опять люфтить. То есть мы от чего уходили, к тому, по сути, и придем. Вот в этом моменте будет снова у нас люфт, потому что уже выработка у нас на самом валу, то есть самой рейке. Это, ну, скорее всего, рейка под замену будет. Ну, как бы ничего страшного, можно ездить и так, но сейчас посмотрим, если руль у нас будет после сборки возвращаться в нейтральное положение сам, то есть отпуская руку в повороте, значит оставляем. Если же нет, то тогда придется лезть опять и отпускать рейку. Вот как-то так, ребята. Та-дам! Ну что, ребята, момент истины настал. Все мы собрали. Все сделали. И оба. Все возвращается. Все хорошо. Ушел вот этот момент болтаночки. То есть все как бы тугенько. Колеса все схавали наши. Все как бы четко. Выезжать еще не выезжал. Как бы, ну я думаю, что все будет огонь. То есть, судя по тому, как он вращается. То есть, назад он отбивается. Все хорошо. Есть небольшой звук, но это мелкие пузырьки. После прокачки они сейчас уйдут после нашего качания. То есть, как бы, в принципе, все ништяк. Тут, короче, другой момент обнаружился. Нашел я причину вот этого скрипа. Скрежета на холодную. Ну, в принципе, как я и предполагал, как я и думал, как я и рассчитывал. Здесь, в принципе, оказалось... Оба, все до банальности просто. Где ты там? Где ты там? Ага, вот ты где, да? Ой, какая красота там у нас, да? Сейчас фонарик такой, блин. О. Наверное, так будет яснее видно, да? Приказала долго жить наша дорогая любимая помпа. Так что она под замену.